Давайте приготовим очень вкусный мясной рулет. Для этого берем свиную рульку, отделяем кожу от мяса, мясо нарезаем мелкими кусочками, далее и мясо, и кожу отбиваем, солим, перчим, добавляем чеснок и в мясо, и в кожу, мясо заворачиваем плотно в кожу, далее заворачиваем в полиэтиленовую пленку и ложим в холодильник на 6 часов. Затем рулет опускаем в кипящую воду с лавровым листом и варим 4 часа на медленном огне. Готово! Всем приятного аппетита!